тростника. Если вы вдруг хотите снимать, можно только сейчас. Процесс, как делаем, эту картину можно снимать, потому что другие места нельзя. По магазину снимать запрещено. Так, тростник, который называется папирусный тростник. Вот тростник, растет он на Верхнем Египте. Высота тростника достигает почти до 5 метров. Для египтяне считали очень священным растением по двум причинам. Первая причина, что папируса похожа на лучи солнца. Для египтян сравнивают с богом Амон-Ра, богом солнца. А вторая причина, стебель папирус по форме похож на треугольник. Вот тут хорошо видно, на пирамиду. А пирамида символ долголетия считается. Для изготовления папируса бумаги возьмем стебель тростника и снимем зеленый кожурок. Конечно, смотря какого размера хотим. Если хотим большой размер, картинку, тогда берем себе для размера. Как сказал, высота тростника достигает почти до 5-6 метров. Для египтян использовали этот час, зеленый час для изготовления корзинок, сумок, сандалий, веревка очень крепкая, с помощью буквом тащили камни, строились дома. Нам нужно это белый на сердце, сейчас получаем папирусную бумагу. Возьмем этот час и отрезаем на тонкие ломтики. В такой форме. Но данный белый час содержит в себе много воды и сахарных веществ, поэтому она легко ломается. У нас так бумага не получается. Избавляемся от влажности с помощью молотка и скалки. Спасибо. Еще раз катаем на скалки, выжимаем сок. После чего, как становится мягким, не ломается, как ленточки или крепкий стал, кладутся на обычной воде на 6 дней. 6 дней воды, если мы хотим светлую бумагу, светлый фон. А если коричневый фон, тогда больше 6 дней. 12 дней, 15 дней войдет, потемнеет, получается коричневый. А если 6 дней воде, получается вот голова оригинала папирусная бумага. Через 6 дней или через 12 дней эти ломтики кладутся между материалами в горизонтальном и вертикальном форме. Значит, 6 дней в воде у нас получается светлая бумага, а 12 дней, 15 дней в воде. Чем дольше воды держится, процесс войся на 2 раза потемнеет. Вот в таком форме до конца, вот вертикальным и горизонтальным. Потом эти ломтики кладутся под прессом тоже на 6 дней. Но для египтян у них тогда не было такого пресса, они использовали большие камни, вот на место пресса. А вместо материала использовали шкуру животных. Ну как, подождем 6 дней? 6 дней войдет, 6 дней под прессом. Через 12 дней у нас получается вот такая вот светлая оригинальная папирусная бумага, очень крепкая, склеится без никакого химиката, без никакого клея, нашел сахар, без папирусной тростники. Если из процесса, но что-то склеится, ни химикат, ничего добавляется. А на поддел, который получается с банан тростника, добавляют клей химический, который продается, например, около музыки в салафане. Почему салафан? Потому что крутится как оригинальная, ломается клей, они добавляют клей. И крас тоже там не оригинальный краски, мы из два сгорает. То, что у нас есть, мы дадим гранки на краски, на бумаге, так что все это оригинально. Вот после того, как получили бумагу, в первом уже человечестве, наши художники рисовали разные сюжеты. Вот несколько слов о коте, каждый кот имеет свои значения. Начинаем с дерева жизни, дерева шаг, означает 5 периода жизни. Рождение, детство, молодость, зрелость и старость. Человек, который сегодня напросил будущего, который наоборот сил мудрость. Еще другая версия, что сегодня пессимистность. А это вот календарь египетский, вот 4 круг, это солнечный диск, это наша Земля или наша планета. 4 пара с головой сокола, это означает 4 сторона света, север, юг, запад, восток. А 4 богини Изиды, это 4 сезона. Зима, весна, лето, осень. Если посчитать голову, получается 12. Это значит месяц в год. А если посчитать руками, умножаем 12 на 2, получается 24. Это значит 20 часов в сутки. Тут есть 30 богов, которые был, тогда это значит 30 дней в месяц. Умножаем 30 дней на 12 месяцев, получается 360. Плюс 5 фестивалей, которые был 365 дней в году. Еще тут есть все знаки зодиака, называется лунный календарь. А это находится в французском музее, в дальнем Лур находится. Замес студии на сессии, последний суд, древний таймер за огромную жизнь. Карта любви, или связана Тутанхамона,
еженедостроено цветелото се любит. Я разделил сандали, Тутанхамон уже на троне, каждый из них носит одну сандалу. Если поговорка русская, два сапога пара. И самая известная картинка вот на 6 несчастий, или мудрая жена Тутанхамона. Здесь картинка того самого Богом, прошайся, любви. Здесь амулеты, жук скоробей, силы богатства, здоровья, цветелото, силы любви, перед жизнью, благополучие, успех и удачи, пирамид долголетия, лев, сила, а пышка с крылом вниз, головой сокола, это сила зажиточности. У нас осталась вот рамка такая, называется по-арабски картуш. Картуш это как талисман. У вас есть возможность заглавить такими буквами, иероглифами на любой картине. Каждое имя или каждая фамилия стоит 20 кунигис. Плюс цена картина. На каждой картине есть